Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодняшняя тема будет посвящена бритью, но не совсем все так просто, как может показаться сначала. Я бы хотел затронуть очень толстый пласт бритья, хотя бы по той простой причине, что эта тема достаточно обширная, достаточно древняя и достаточно непростая. Если, допустим, сравнивать ее с темой нашего, общей нашей темой парения, то если парение это то бритье это многократно больше. Во-первых, ему уже не одна сотня, даже не 1000 лет, а во-вторых, за все это время человек накопил такой багаж, что не сразу-то и объять, и потеряно, конечно, уже много, но многое осталось. Вот это все я бы и хотел поднять на своем канале. Не просто. Есть определенные опасения. Первое, потянули. Второе, насколько это вам нужно. Может статься так, что вам это будет все равно. Но об этом, я думаю, узнаем уже сразу же после первого выпуска по вашим отзывам и по вашим комментариям под видео. Если я увижу, что действительно да, это вам интересно, то, конечно же, пойдем дальше. Если так, на тормозах, там пару-тройку видео, может, выпущу и на этом остановимся. А вот если интересно, тогда постараюсь раскрыть весь этот мир. И хотя бы еще по одной причине, что когда происходило мое становление, как человека, который бреется с Т-образным станком, я, можно сказать, вернулся в свою юность, потому что в юности я тоже им брился. Я пользовался достаточно большим объемом покупок в интернет-магазинах в Европе и обратился сейчас вновь к тем магазинам, в которых я уже был. И 3 магазина уже откликнулись. В этом видео вы увидите ссылки на них. Из их продукции здесь так что-то по мелочи, но как принято считать рекламное, нет, здесь ничего такого не будет. Здесь они будут упоминаться номинально, так как все-таки, во-первых, они мне нравятся, во-вторых, они откликнулись, а в-третьих, я хочу, чтобы вы о них знали. И если вы все-таки скажете «да», я постараюсь по каждой позиции, которая имеет отношение к теме бритья, пройтись отдельно и основательно. Что это за позиции? Какое бритье может быть в принципе, все его виды? Что нужно сделать для того, чтобы хорошо и качественно подготовить свою кожу для бритья? Т-образные станки, какие они? Какие они вообще в принципе бывают? И вообще, что это такое? То есть все Т-образные станки, какие есть, мы их разберем. Помазки. Что такое помазок? Виды помазков. Из чего сделаны? Как классифицируются? Что такое недорогие? Что такое дорогие? То есть всю эту тему мы с вами раскроем тоже. Все это не фармакопея, как это есть по-русски. Вся парфюмерия для бритья. То есть это мыло, твердые, жидкие, мягкие, это крема, это пришеивы, автошеивы, что можно сделать своими руками, что лучше покупать. То есть вот это все я постараюсь разбить на несколько выпусков, и каждый отдельный выпуск будет по сути мануалом. Мануалом не для тех, кто в этой теме уже не первый год, сам с усам и сам все знает. Нет. В первую очередь я стремлюсь это сделать для тех людей, кто к теме Т-образных станков вообще сейчас никакого отношения не имеет, но, возможно, будет иметь после того, как просмотрит это видео. И этот ролик или следующий, не суть. Важно. Зачем это мне? Для чего? Ребят, это целый мир. Целый мир сейчас, с высоты тех лет, что я бреюсь Т-образным станком, я это понимаю. Когда я только переходил, сколько уже, более 3 лет назад, на Т-образный станок, я этого еще не осознавал. Я так же, как и вы, брал кассетник, шкрябался и бежал куда-то по делам. Так что, по сути, слово будет за вами. Ну а пока вы еще не сказали своего слова, давайте начнем со следующего. Каким вообще бывает бритье? Основные способы бритья.
Первое основное, это, конечно же, электробритва. Не так развито, как это было еще несколько лет назад, но тем не менее развито. Бритвы бывают с круглыми ножами, с сеточкой. Есть свои плюсы, есть свои минусы. Так, я просто бегло пробегу, не вдаваясь во все это, чтобы просто как-то обозначить эту позицию. Плюсы. Быстро, никаких таких особых затрат за собой не влечет, кроме как, собственно, покупка самой электробритвы. Ну и заботиться о ней, так по большому счету-то и не надо. Побрился, промыл под водой. Сейчас это можно, раньше щеточкой почистил, ну и забыл. Минусы. Не такое чистое бритье, потому что между лезвием и вашей кожей обязательно будет находиться сетка электробритвы. И как ты не крути, вот этот промежуток, он все-таки дает знать о себе. Еще. У многих на это есть аллергия. Несмотря на то, что современные электробритвы позволяют вам бриться и с пеной, и с гелем, и просто на влажной коже. Да, это тоже можно, но все равно у многих на это раздражение, в том числе и у вашего покорного слуги. Точно так же. Не могу я бриться этой заразой. Следующее это кассетники. Кассетники – это та фигня, на которой я сидел не один десяток лет, прежде чем прийти к Т-образным станкам и прежде чем я с них соскочил. Почему я соскочил? Я человек, и все человеческие слабости, точно так же, как и вам, мне они не чужды тоже. Стадный инстинкт, да, работал в полный рост. Я точно так же покорный слуга, перся в магазин, относил свои кровно заработанные и считал это в порядке вещей. Нормально. Потом каким-то образом случилось так, что капля за каплей, что-то вот капало, и в конце концов это вот все превратилось в какой-то ком, который уже с горы так бум ля-ля, и все. Я пришел к тому, что вот стал бриться, вернее стал задумываться, на что собственно перейти. Первой каплей служило то, что в интернете просочилась информация о стоимости лезвий вот этих кассетников. По сути, разобраться, за что мы с вами платим. Мы платим, вначале платили за один кусочек, потом за два, потом за три, потом за 5. Маленьких кусочков стали внутри, собственно, которые нас и бреют. А все остальное, что это такое? Куски пластмассы, какая-то там якобы пленочка, которая как поменяет цвет, ты должен, просто обязан купить новую кассету. И по сути, вот вся эта белиберда, она стоит для компании в районе 8-10 центов. То есть, ну, за сколько мы с вами это покупали, и сейчас некоторые покупают, я вам говорить не буду. Вы сами все это прекрасно знаете. Не то чтобы жаба задушила, но вот как-то, знаете, вот эта несправедливость в мозгу засела, начал думать. Я начал думать, начал искать, собрал кучу информации, нашел все форумы, которые существуют на советском и постсоветском пространстве, впитывал в себя все как губка. И по итогу-то третий способ я перескочил, которым брился в армии. Первый электробритва, второй кассетники, третий это одноразовые станки. Дешевле, чем вот эта вот белиберда, ну и хуже. Бывает, что, допустим, я знаю таких людей, которые одним одноразовым станком могут бриться там 3, 5, 10 раз, да, но это не достоинство одноразового станка, это просто у человека щетина такая. На самом деле там сталь используется гораздо более худшего качества, чем в кассетниках, ну, потому они и дешевле, собственно-то. Ну, не гораздо более худшего, но худшего это точно. Ну и, опять же, не забывайте, пластика туда меньше уходит. Я сразу перескочил на четвертый способ. Стал думать об опасных лезвиях, ну, в смысле, об опасных бритвах. Очень сильно меня это цепануло, но параллельно я сразу же стал рассматривать и шестой способ, это Т-образные станки. Пятый способ, шаветки, я перескочил. Так вот, четвертый, опасные бритвы. Все вы их знаете. Это вот эти вот лезвия, которыми там можно спороть, которые ужасно острые. Волосом прикоснулся, и волос пополам разрубился. А шаветки – это примерно то же самое, но, грубо говоря, вы туда вставляете сменное лезвие точно так же, как и Т-образный станок. Так вот, когда я стал собирать информацию по опасным лезвиям, прошу прощения, по опасным бритвам,
захватило, торкнуло настолько, что стал выходить на зарубежные интернет-ресурсы и аукционы, прикупил себе парочку. Одно лезвие взял Шеффилд, Англия, старая добрая Англия, второе взял американское, третье купил уже здесь, в России, с форума восстановленное. Купил себе камней, заказал камень из Бельгии, сланец, покупал японские искусственные камни, заказывал камни из Китая, сланцы точно так же. Не знаю, что случилось. То ли Господь Бог меня уберег, то ли это все-таки не моя дорога, не мой путь. Но после 4 месяцев мучений я все-таки отступился от этой темы. Лезвие все распродал, и камни тоже. Я просто понял, что я не могу инвестировать столько в этот способ. Во-первых, это большие финансовые затраты. Ну, в смысле, относительно большие. Для кого-то это вообще не затраты. Хорошее нормальное лезвие для опасного бритья, вот это опасное лезвие, ну, ближе, чем за 100-150 евро вы не найдете, если говорить о новом. На аукционах, да, вы можете купить дешевле, но это будет БУ. БУ сможете ли сами восстановить? Если не сами, тогда кто? Если в вашем городе, вот так вот посмотрите, люди, которые занимаются туда заточкой опасных лезвий, маловероятно, это очень редкое явление. Я живу в 1,5-миллионном городе, город Омск, ну не совсем 1,5, у нас 1 350 000, так вот у нас в городе таких нет. Ближайший от нас это Новосибирск, а Новосибирск это 650 километров, по-моему. Ну, тоже как-то, знаете, отсылать лезвие туда, потом сюда, ну, не то. Точить самому, да. Да, вариант. Но только готовьтесь к тому, что вам придется купить не один камень, а несколько. Прибавьте к этому, что такие вот простые вжикалки из кожи, как я вам показывал, править нож, вы этим уже не отобьетесь. Вам нужно будет искать хороший ремень, на котором вы будете править лезвие. Простой пример. Вы куда-то поехали, берете с собой опаску. Я не буду говорить о тех трудностях, которые у вас будут по дороге, чтобы, допустим, вы ее с собой провезли. 100% вам придется класть ее в багаж. Но вам придется даже ремень с собой брать, потому что во время бритья вам нужно будет ее править. Без этого никак не обойтись. И вот знаете, так одно на одно накладывалось, и отказался я от этого способа. Все распродал к чертовой бабушке, и вот остался с тем, с чем остался. С высоты вот этого момента я понимаю, что тогда я совершил глупость. Если бы был кто-то умный рядом со мной в тот момент и сказал: Вадюх, а что ты, собственно, дергаешься? Ну ладно, хочешь ты опаску, так возьми для начала шаветку, она стоит 3 копейки, ты вставил туда лезвие, попробовал, твое, good luck, давай, дерзай. Не твое, ну не твое. Не было такого человека, не подсказал, не взял я шаветку. Возможно, если бы возьми я ее тогда, я бы, наверное, вот столько времени-то и не потерял, и не пришлось бы, наверное, где-то сотни 3-4-5 евро вбухивать во все это, чтобы потом прийти к тому, что это не мое, и все это распродать. Но, ребят, не думайте, что я вот об этом так отозвался, это гиблый путь, это гиблая тема. Нет, тема живая. Тема живая настолько, что ей дышит не 1 сотня, не 1000 людей. И опасными бритвами как брились, так и продолжают бриться, и будут бриться. Потому что у этой темы, как и у любой другой, есть фанаты. Они ничем другим бриться не могут. Т-образные станки они называют тяпками. То есть, для них это даже не инструмент. А вот это... ребят, тут трудно спорить. Да, это брутально, да, это симпатично, да, это как-то так по-мужски, согласен. Но... как вы природу свою переделаете? Вот если это не для вас, да хоть как это будет брутально, побрейтесь 1, 2, 3 раза, там в фейс себе испишите весь, там плюньте к чертовой матери. И если понравится, вы это почувствуете сразу. Если не понравится, не держитесь, идите дальше. Со мной случилось точно так же. Мне это не подошло. Я пошел дальше. 5-й способ шаветки мы с вами перескочили, и остается 6-й способ – Т-образные станки. Плюсы и минусы. Если, допустим, говорить о том, что положительное они в себе несут, то, наверное, самое-самое-самое – это недороговизна бритья. При первоначальных затратах, допустим, тот же самый станок можно взять, приличный станок, в пределах где-то от 30 до 70 евро. Это если говорить о новом и о хорошем станке, действительно. Про БУ я сейчас вообще не буду говорить, потому что, на мой взгляд, брать БУ Т-образный станок, это грех. Не то, чтобы из-под чужого человека берете, вы не знаете этого станка.
Вам его продали, сказали, смотри, он хороший там, или он там раритетный какой-то, ой, там еще дедушка мой, например. Да его хотя бы раз кто-то уронил, даже не зная об этом. А потом он уронил, жена прошла, подняла, положила, а после этого он вам его продал. Геометрия нарушена. Он его продаст вам как хороший, а вы себя потом будете шкрябать, материть того человека и материть Т-обратный станок. Зачем вам это нужно? Они и так недорогие. Не 3 копейки, конечно, но недорогие. Лучше берите новый. Первое. Второе. Лезвие. Лезвия сами по себе, в предыдущих моих обзорах вы уже видели, ну, по сути можно уложить в копейки. Если не считать перегибы на местах, то, что у нас в России бывает, что вот такую пачку за 70 и за 50 рублей продают, ребят, не от большого ума. Ну, маркетинговая политика, она какая-то дурная, глупая. Поэтому есть места, где это продается и за 10 рублей, и за 8 рублей. Поэтому на что попало, не ведитесь. Лезвие 3 копейки. Я себе купил этих блоков по 100 штук, наверное, там штук 7-8 в ближайшие годы. Я даже не думаю об этом. Одним таким лезвием я могу побриться 3-4 раза. То есть стоимость моего бритья, ну по сути, я одним лезвием могу бриться неделю. Ну что в этом плохого? Пачка стоит, ну, 8,50. Да кто копейки сейчас считает? 10 рублей пачка стоит. Здесь 5 лезвий. Ну, посудите сами, во сколько мне это будет стоить. Если считать этот антураж, да. Тут, конечно же, нужно будет вложиться. Но, ребят, не забывайте, как бы вы ни брились, в любом случае вам это придется покупать. В зависимости и соразмерно вашим хотелкам. То есть кому-то это пофиг, кому-то вот взял, вот, допустим, ту же самую Невею и забыл обо всем. А кому-то хочется изюминки какой-то, он ее будет искать. Но в любом случае, чем бы вы ни брились, это нужно, и вы это будете брать. Минусы. Привыкать придется. Если вы, допустим, на кассетнике сидели не 1 год, после этого вам нужно будет как-то технику-то все-таки подработать. Возможно, день, возможно, неделю. Ну, 2 недели, но это уж... Ну, я не знаю, откуда руки должны расти. Не, ребят, ну не 2 недели. Там пару-тройку раз побреетесь, уже нормально. Ну, при условии, что, конечно, будете себя контролировать и будете делать все правильно. Так что особых трудностей я здесь не вижу. Да и, собственно, наверное, все. Все так, если вкратце, сильно в дебри не залазя. Что касается того, чтобы, допустим, внести культуру в бритье, начать получать удовольствие от этого, перелопатить вот ту рутину ежедневную или там через день, кто ее ведет, ребят, все зависит от желания. Если вы лишены свободного времени, если вы как в шорах утром встали, правой рукой чистите зубы, левой там что-то там, я не знаю, глаза протираете, правой ногой там за веревочку дернули, унитаз смыли, у вас на бритье остается 3-5 минут, ну о чем тут говорить? Ну вы не сможете. У меня друг такой, он бы не против, но он не может. Он с утра до вечера как белка в колесе, и каждый раз я ему говорю: Вась, ну вот как, да, говорит Вадим, ладно, потом. Ну вот так вот. А вот если у вас все-таки есть минутка свободная и есть желание, вам можно даже не торопиться. Выберите как-нибудь там хотя бы полчасика в ближайшее время и отложите, допустим, это мероприятие на субботу, на воскресенье, на выходной день. И попробуйте даже без покупки Т-образного станка подготовить свою кожу правильно и побриться даже, пускай вот этой вот страшной штукой. И вы сами удивитесь, что у вас получится, это будет что-то необычное. Даже вот с этим безобразием. А почему я, собственно, это безобразием называю? Ребят, посчитайте на своем. Вот на моем 5 лезвий. Посчитайте, сколько лезвий на вашем. Если я возьму и проведу 1 раз, а там 5 лезвий, сколько раз я провел по коже? А здесь 1 раз, а здесь 5. А если я этим 5 проведу и этим 5 проведу, тут 5 как было, так и останется, а здесь будет уже 25. Как вы думаете, когда вы проводите вот этой вот штукой каждый раз и проходит 5 лезвий, вы эпидермис вообще срезаете или нет? Или у вас там все по волшебству происходит, просто бзык, волосы срезали, а кожа целая? Я думаю, кожу вы снимаете тоже. Производителю невыгодно делать хорошие лезвия. Он старается делать так, чтобы побыстрее к нему вернулись за новыми. Ну и как следствие они будут быстро тупиться.
человек психологически не до конца еще это осознавший, ему трудно, допустим, расстаться, допустим, с такой суммой. Что, опять идти 600-800 рублей отдавать? Или, ну нафиг, сейчас некогда, вот завтра, послезавтра, сейчас этим побреюсь. И вот так вот мы себя уговариваем. И иногда бывает, что все еще бреемся. А чтобы лучше бриться, оно-то уже тупое, мы еще сильнее давим. И что с вашей кожей, любимой? Раздражение, прыщи, вросшие волосы. Я не хочу сказать, что это у всех и каждого, но это в порядке вещей. У меня у самого такое было. С этим никогда. Ни разу. С этим нормально. Да, с этим происходит. Вот именно поэтому я ужасной штукой это называю. На этом, ребята, разрешите мне этот выпуск закончить. В следующем выпуске, который выйдет вслед за этим, о подготовке к бритью. Что можно сделать для того, чтобы вам было комфортно бриться. Если вы еще и второй выпуск выдержите, то в третьем я вам расскажу о Т-образных станках, какие они бывают, с чем их едят. Ну а там уже и помазки, а там пришеевы, и пойдем. Густой вам пахнущей пены, хорошего помазка, гладко выбритой кожи. Ну и дай вам Бог здоровья, пусть у вас все будет хорошо. Пока-пока.